бабушка надела ордена. И сейчас красивая такая, День Победы празднует она, о войне великой вспоминая. Грустно я у бабушки легчу, на столе солдатский треугольник, дедушкина с фронта без меча, ей читать нынче очень больно. Смотрим мы на дедушкин портрет и разводим ручками с братишкой. Ну какой же это дед, он же ведь совсем еще мальчишка.